нам в самолете. Я уже готова, и мы уже выезжаем в аэропорт. Вот мой наш чемодан, второй уже в машине. Я одета, мы готовы, и встретимся в аэропорту. Приехали в аэропорт, я иду с чемоданом, я очень счастливая. Told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself. You won't understand it. All alone, that's okay. People, I can't stand them. They don't want me to change. Keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance. My last dance. I don't wanna let myself down, myself. Почему?
Пола, знаете, куда переводится? Ковры. У нас тоже полонез ковры. Ну, вот это пола, знаете, как? Вот полас. Есть, и еще раз так, то есть, ну, второй перевод. Полас, тряпка. Ну вот мы наконец-то уже заселились, на часах сейчас 4 утра, но мы уже успели выпить горячего шоколада, капучино, подождать свои номера, и сейчас будем ложиться спать, так как устали с дороги. И встретимся уже с вами завтра в море. Посмотрим, как тут обстоят дела, так сказать, спустя 2 года. Хочется отметить, что нас очень красиво приняли, подарили каждой по розочке. Вот так вот красиво упакованный. Красотки. Твои локоны золото шайнишь, где мы будем, останется в тайне. Пришли, прилетели, понимаете ли, а тут у нас теплый ветер дует, ветра то есть вообще не дует, солнце светит, пальмы, боже, какая невероятная красота. Кемер это, конечно, я говорю, что это все-таки самый красивый город в Турции для меня. Горы это просто невероятно, что-то невероятное, вы только посмотрите. По центру, может быть, надо было солнце было бы. Да, не знаю.